Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman aksi tank marinirnya saat menyerang benteng angkatan bersenjata Ukraina di wilayah Novomikhailovka. Rekamannya diunggah di Telegram Kemhan Rusia pada Senin 13 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan inilah momen tank unit Korps Marinir Armada Pasifik bersama dengan unit tim Rusia saat bertempur sengit selama beberapa bulan untuk membebaskan pemukiman Novomikhailovka di arah Donetsk Selatan dari operasi militer khusus. Awak tank T-80 BVK disebut sering berjalan di barisan depan, membuka jalan bagi kelompok penyerang dan bekerja di benteng angkatan bersenjata Ukraina. Dengan tembakan langsung dan dari posisi tembakan tidak langsung, baik siang maupun malam, tank sukses melumpuhkan pertahanan militer Ukraina. Jelas narasi unggahan. Namun, Rusia mengakui ancaman utama terhadap tank mereka adalah serangan drone peledak Ukraina. Oleh karena itu, tank-tank tersebut dilengkapi dengan sistem peperangan elektronik, perlindungan dinamis terpasang dan jaring anti-drone, jelas militer Rusia. Konflik bersenjata antara Rusia dan Ukraina yang dimulai sejak 24 Februari 2024 masih terus berlanjut hingga saat ini. Terbaru, serangan dilancarkan pasukan Ukraina dengan menggunakan drone UAV Baba Yaga. Namun hal tersebut gagal sebab pasukan Rusia lebih waspada terhadap serangan musuh. Pasukan terjun payung Rusia mengetahui ada sebuah pesawat tak berawak berkeliaran di atas mereka. Tepatnya di wilayah Kasovyar, infanteri angkatan bersenjata tembaki drone musuhnya. Dengan menggunakan senapan mesin PKM dan Pecheneg, drone UAV Ukraina bisa ditaklukkan. Pesawat tak berawak itu pun jatuh setelah tembakan dilepaskan beberapa kali. Seperti yang terlihat dalam rekaman yang beredar di aplikasi Telegram pada Selasa 14 Mei 2024. Hingga video ini beredar, belum ada tanggapan resmi dari pihak militer Ukraina. Вот сбили вражеский гексакоптер. Победа будет за нами. Слава России, слава ВДВ. Pasukan Ukraina kembali mengalami kerugian atas serangan yang dikirimkan kelompok militer Rusia. Peralatan militer angkatan bersenjata Ukraina dihancurkan hingga rusak parah. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 14 Mei 2024. Artileri dari angkatan bersenjata Rusia melakukan serangan brutal ke arah musuhnya, menyebabkan dua kendaraan evakuasi milik pasukan Zelensky juga ikut hancur. Seperti yang terlihat dalam rekaman, kondisi area tersebut setelah mendapatkan serangan ganas. Tidak diketahui apakah ada korban jiwa yang berjatuhan dalam insiden ini. Video ini viral dan menjadi perbincangan warganet. Оце так тільки що поробили, блядь. Знову, блядь, я без івака. А куда ж ты летел? Та ось дом, ось розвалило, блядь, бачиш? Ось угол розвалило. А я пошел. Знову медик без івака. А ви кажете, нахуя донатить, блядь?
Sebuah video memperlihatkan pasukan khusus Ukraina lari kalang kabut mencari tempat perlindungan. Prajurit Ukraina tampak menghindari serangan artileri Rusia yang datang ke arah mereka. Rekamannya ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Selasa 14 Mei 2024. Serdadu Zelensky dalam aksen berbahasa Ukraina terdengar panik oleh serangan artileri angkatan bersenjata Rusia yang bertubi-tubi datang. Terlihat juga para tentara Ukraina ini melakukan segala cara untuk bisa bertahan sampai merayap ke tanah. Merasa intensitas serangan mulai mereda, akhirnya dengan sigap mereka semua berlari untuk sebisa mungkin berpindah ke posisi yang lebih aman. Tidak diketahui secara pasti bagaimana nasib sekelompok pasukan khusus Ukraina tersebut. Rekaman ini kemudian viral dan mendapat beragam komentar dari warganet. Быстро! Разворачивай нахуй! Beginilah video detik-detik drone Rusia menjatuhkan granat ke lubang galian persembunyian tentara Ukraina. Rekamannya berseliweran di media sosial Telegram pada Selasa 14 Mei 2024. Dituliskan dalam keterangan unggahan video, operator quadcopter dari Batalion Atlas sedang dalam misi pembersihan benteng pertahanan Ukraina di sebelah timur Oseretino. Awalnya terlihat kamera udara Rusia sedang memantau dari atas keberadaan parit-parit musuh, hingga pada satu momen merasa mendapati ada pergerakan di sana. Dengan cepat awak drone Rusia langsung dilepaskan granatnya. Selanjutnya dengan sangat teliti drone Rusia masih terus menyisir kawasan yang dijadikan benteng pertahanan angkatan bersenjata Rusia. Sementara itu tidak diketahui secara pasti mengenai berapa korban jiwa akibat serangan ini. Sejak rekaman ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. С 5 по 10 мая в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики и промышленности, вооруженными силами Российской Федерации нанесено 27 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования, в том числе аэробаллистическими гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены объекты энергетической отрасли, предприятия военно-промышленного комплекса и железнодорожной инфраструктуры Украины. Кроме того, поражались средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и ремонта безэкипажных катеров и беспилотных летательных аппаратов, пункты временной дислокации нацформирований и иностранных наемников, а также скопления живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины на железнодорожных станциях погрузки. В течение недели подразделениями западной группировки войск освобождены населенные пункты Котлеровка и Кисловка Харьковской области, а также нанесено поражение формированием 9 бригад противника в районах населенных пунктов Стельмаховка, Новоселовская Луганской Народной Республики, Новосадовое Донецкой Народной Республики и Синьковка Харьковской области. Отражены 14 контратак штурмовых групп 3 бригад Вооруженных сил Украины и бригады Нацгвардии в районах населенных пунктов Крахмальная Харьковской области, Червоная Деброва Луганской Народной Республики и Григоровка Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили
до 1015 военнослужащих, 3 танка, из них 2 «Леопард» производства ФРГ, 5 боевых бронированных машин, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 5 автомобилей и 23 орудия полевой артиллерии, в том числе 5 западного производства. Также уничтожена станция контрбатарейной борьбы производства США. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 2 штурмовых, 8 механизированных бригад вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Спорная, Андреевка, Елизаветовка, Курдюмовка, Победа и Григоровка Донецкой Народной Республики. Отразили контратаку штурмовых групп механизированной бригады вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Красная Донецкой Народной Республики. За неделю противник потерял на данном направлении свыше 1985 военнослужащих, 3 танка, 6 боевых бронированных машин, в том числе БТР М113 производства США, 26 автомобилей, 35 орудий полевой артиллерии, из которых 13 переданы Украине западными странами. Кроме того, уничтожены 2 станции контрбатарейной борьбы производства США, а также 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Новокалиново Донецкой Народной Республики, нанесли поражение формированием 12 бригад вооруженных сил Украины и отразили 48 контратак противника в районах населенных пунктов Семеновка, Соловьева, Очеретино и Нетайлово Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении вооруженные силы Украины потеряли более 2360 военнослужащих, 4 танка, из которых 1 «Леопард» производства ФРГ и 2 «Абрамс» производства США, 16 боевых бронированных машин, в том числе 2 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и боевая машина пехоты «Мардер» производства ФРГ, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии и боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 2 механизированных бригад вооруженных сил Украины и 2 бригад теробороны в районах населенных пунктов Урожайное, Старомайорское, Водяное и Причистовка Донецкой Народной Республики. За неделю потери противника на данном направлении составили до 860 военнослужащих, 7 танков, 8 боевых бронированных машин, 19 автомобилей и 17 орудий полевой артиллерии. Подразделениями группировки войск «Днепр» в течение недели нанесено поражение живой силе и техники 3 бригад вооруженных сил Украины, а также бригад морской пехоты, теробороны и Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Золотая Балка, Токаревка, Ивановка, Михайловка, Тегинка, Степное Херсонской области и Павловка Запорожской области. Отражена контратака штурмовой группы 118-й механизированной бригады севернее населенного пункта Работино Запорожской области. За неделю на данном направлении противник потерял до 240 военнослужащих, 9 автомобилей и 20 орудий полевой артиллерии, из которых 11 М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации уничтожены склад ракетного вооружения западного производства в районе города Одесса, радиолокационные станции зенитно-ракетного комплекса С-300, а также обнаружение и сопровождение воздушных целей П-19. Кроме того, поражен склад топлива Объединенного центра материально-технического обеспечения Вооруженных сил Украины. Авиация и средствами противовоздушной обороны сбит самолет Су-27 Воздушных сил Украины, а также уничтожены 3 оперативно-тактические ракеты «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции и «Джидам» производства США, 30 реактивных снарядов GLSDB, «Хаймерс», «Ураган» и «Вампир», а также 163 беспилотных летательных аппарата. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 13 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 594 самолета, 270 вертолетов, 23 905 беспилотных летательных аппаратов, 512 зенитных ракетных комплексов, 15 964 танка и других боевых бронированных машин, 1282 боевые машины реактивных систем залпового огня,
9437 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.